Рик, Альма. Рик, Рик, Рик. Рик, Рик, Рик. Рик, Альма. Альма, Альма, Альма. Рик, Рик, Рик. Да нет, что ты ее? Альму, Альму хороший. Рик, я пройду, Рик. Дорога ли? Рик, свои. Только не это самое, не укус. Да, были проблемы сейчас. Здорово. В тот раз нет ничего. Рик. Да ладно, Рик, что ты? Рик. Альма. Альма хорошая. Альма красавица. Альмочка. Думаешь, там, да? А как у вас тут сегодня? Ничего нету? А там на той пробовали там? Да, блин. Я в прошлый раз тоже 2 раза ходил, в обед и вечером, бесполезно. Да? Не, вон там он. Там ходил. Но у меня не было ничего, кроме куриной шкуры, поэтому ничего удивительного. Сегодня червяк, и червяка попробую. Червяк есть у меня? Не накопал, а это, ведро с землей было. Хотел рассаду делать, потом передумал. Вот здесь, наверное, попробую, да? Глубина нормальная здесь. Да, ребятки. Ах ты, ребятки. Я тебе показывал уже на сапожке.
хотел хотя бы одного вытащить зимой. Нет, я вот второй раз тут пришел. Но если в тот день считать 2 раза, то 3-й. Давай, сейчас. Я сейчас пойду за тобой тоже. Один пошел. И я тоже собираюсь.